Так, все, зарядил я костерок, чтоб он нормально вообще так горел. Тепло и хорошо. Хотя здесь как-то немножко так прохладновато. Не холодно, но так прохладновато, нормально. Более-менее, особенно рядом с костром. Вот, я немножко закончу про МАГАТЭ. Ну, все знают, что это за организация, там, короче, по контролю за ядерными, в ядерной сфере. И в мирном атоме, и в, соответственно, военном атоме. В военном атоме это, соответственно, контроль вот этого стратегического и очень важного для мира договора о нераспространении ядерного оружия. Вот. Да, я не сказал такой еще одной штуки. Почему 60% уран, обогащенный до 60%, не является прямым доказательством разработки ядерного оружия, хотя его достаточно с помощью него можно уже создавать ядерное оружие. Простая штука. Я ее не объяснил, я сейчас дообъясняю. Фишка в том, что обогащенный до 60% уран используется, например, вот пример, который я нашел, в медицине. То есть там как-то какие-то в общем, там для чего-то радиологические какие-то вещи. Насколько я понимаю, там это с диагностикой, по-моему, как-то связано. Вот вспомнил, для выработки того же самого марганца. Ну и, соответственно, где-то там в медицине. Ну, фишка в том, что нельзя Иран обвинить в изготовлении ядерного оружия, если он обогатил уран до 60%. Вот. Потому что по тому же договору о нераспространении ядерного оружия у Ирана есть гарантированное право безопасно для его ядерной программы развивать мирный атом. Вот и все. Но это было до вот этого прецедента ударом, по крайней мере, так было. Да, вот. До вот этого удара по Ирану американцами. Сейчас вот не знаю, вот этот прецедент создан, будет ли какие-то изменения в договоре о нераспространении ядерного оружия, потому что по идее вот так вот система вся может посыпаться, вот этой вот безопасности, контроля за развитием, разработкой ядерного оружия в других странах. Все это может посыпаться просто. Но пока никаких признаков того, что он сыпется, нет, хотя вот это процессы могут быть достаточно медленные, тектонические. Я вот как-то говорил про инерционность процессов. То есть чем больше система, тем более инерционнее может быть процесс. То есть он может более долго развиваться и запускаться, развиваться там. Вот. Поэтому, я делал такую видюху, я помню. Ссылаюсь, я даже могу ее найти, но это, правда, придется долго искать, но при необходимости могу найти. В общем, да, вот и поэтому, да, теперь я хочу еще такую объяснить, почему Россия не выходит из МАГАТЭ. Я вот раньше просто недоумевал такой, и как-то прям странно. Там МАГАТЭ явно занимает вот эту вот глобалистскую позицию антироссийскую, явно, как явно, пристрастность МАГАТЭ не один раз доказана. Начиная хотя бы с того, что были удары по Запорожской АЭС многочисленные, и там, уточка, вот она как раз, вот, я уже беспокоиться начал. Я думал, где эта уточка? Где ее утята? Все-таки она есть. Я надеюсь, что это та самая утка, она куда-то дальше полетела почему-то. Вот. Обычно она в речку залетала, в зырянку. Надеюсь, с утятами все нормально.
Она в сторону пляжа центрального полетела, и как бы зачем? Ну да ладно, там-то люди. Человек это такое очень нестабильное, злобное существо. Только сегодня я видел, как нудисты рубили маленькую, молодую сосенку, скажем так, потому что просто они решили, что для их новой волейбольной площадки, которую они сместили дальше в лес, стоящая там на расстоянии метра сосенка может быть небезопасна, что они туда могут прыгнуть и повредиться и так далее. Ну, я, когда это увидел, что они делают, я развернулся и ушел, сказал, я против вырубки деревьев, в частности незаконно, и играть с вами больше не буду. Отдавай мои игрушки, я с тобой больше не играю. Все. Не, ну я реально принципиально не понял их. Во-первых, они нарушили закон. Нельзя по своему усмотрению рубить деревья. Это нарушение закона однозначно. Второе, вот эта эгоистичность человеческая, когда они, да, то есть даже, как сказать, не мешающее дерево, по сути, там, играй как-то с деревом, в чем проблема-то, если ты к нему так близко сделал площадку. То есть они берут его и вырубают. Это эти нудисты все, они приезжают из города, вообще-то говоря, и рубят наш лес академовский. Вот этот лесок, он полностью захвачен нудистами из города, из других городов. Там куча всяческих джипы, там палатки, бухают, рубят, что хотят, то и делают. Шумят там вечерами. Какие-то голые тетки, там какой-то Содом вообще. Честно говоря, какой-то при полной бесконтрольности администрации Советского района. То есть я делал тему как-то про систему безответственности. Вот как раз она здесь явно прям просматривается. То есть проехать водоохранную зону, да пожалуйста, 200 рублей плати, и тебя пропускают через шлагбаум, ты там выезжаешь на окраину центрального пляжа, и там можешь и там стоять, и в лес этот заезжать прям к воде. Ну, это все нормально. То есть система безответственности создана. Администрации Советского района полное неуважение. Честно говорю, со своей стороны, они абсолютно не заботятся о жителях Советского района, потому что лес жителей Советского района оккупирован бесплатно отдыхающими там, что хотящими делами, там, делающими, что хотят, этими нудистами, туристами, с палатками и без. Поэтому ладно, я вообще-то хотел про другое. Ну да ладно, здесь это будет такая врезка, потому что это то, что у меня наболевшее, и как бы то, что я сегодня увидел, как-то оно у меня прорезалось, прорвалось. В конце концов, мой костер, мой стрим, мое Обское море. Ну это так. Моя луна. Моя утка. Не знаю, правда, где мои утята. Какая-то утка пролетела. Так что мое большое неуважение этим нудистам, которые ведут себя как хозяева жизни, не имеют права вырубать, портить природу нашу, вообще говоря. Сейчас покажу вам эту яхту. Классно идет. Потихонечку. Никому не мешая. Тащит за собой что-то, какой-то плот, что ли. Матрас. И такое бывает. На моторе идет. В общем, да, я все-таки про МАГАТЭ расскажу. Я начал и хотел рассказать-то про МАГАТЭ вообще. И теперь до меня дошло после всех этих ударов Израиля по Ирану. Соответственно, до меня дошло, то есть там, когда начала выходить информация про
договор о нераспространении ядерного оружия, подробности и так далее. И здесь вот я сам своим путем додумал, вообще говоря, эту тему, почему Россия до сих пор в МАГАТЭ и сотрудничает с МАГАТЭ и так далее. Очень простое объяснение. Дело в том, что МАГАТЭ является как раз частью, по сути, частью вот этого договора о нераспространении ядерного оружия. А это такой основополагающий договор, один из основных договоров по безопасности во всем мире. Вот. Поэтому, естественно, что Россия абсолютно не могла из этой организации выйти. Каким-то образом она могла, допустим, обращаться к ней, но выйти из нее, допустим, она, естественно, не может, потому что если она из нее выходит, ну, там как бы это грозит, то есть, как бы, опять же, скажем так, какими-то глобальными изменениями в отношении вот этого режима нераспространения ядерного оружия. Поэтому понятно, что как ответственная сторона Россия не могла делать такие шаги. Это Трамп может делать все что угодно, потому что, ну, как бы, про Трампа я как-нибудь отдельно видюху сделаю, что я думаю по поводу стиля его руководства. Но у меня есть определенные тоже уже кое-что там набралось. Заключение, скажем так, и цирк, который он устраивает, это уже даже не покер, это уже цирк, ну да ладно. В общем, так что вот такая вот ситуация, товарищи, с МАГАТЭ и так далее. То есть я вот говорю, что я принципиально не стал просто играть с нудистами в волейбол, хотя они меня прям зазывали, им там нужны люди. Я думал, все хотел позагорать, а когда увидел, как рубят дерево, ну, все. То есть, что, идти с ним разбираться, с человеком, который с топором, ну, тоже, как бы, не вариант. Не хватало еще криминала. Поэтому, ну, вот тому, кто поставил администрацию Советского района, ну, человек должен подумать, кого он туда поставил вообще. И почему они совсем не контролируют, скажем так, пляжи, территории водоохранные и так далее. Вот. Более того, там на центральном пляжу поставили, ну, не посередине центрального пляжа, но, скажем так, недалеко от середины, довольно близко к воде, там, где лежат люди в часы пик. Там все заполняется прям очень сильно. Поставили киоск, магазин. Ну, там какая-то типа бар или как кафе там с пивом и так далее. То есть, как бы, вопрос. Это вот камень в сторону капитализма. Ну да, там, наверное, очень выгодная точка стоит, но она стоит практически на самом пляжу. Занимает место, там достаточно много места, где могли бы лежать люди, например. То есть, как бы, с точки зрения бизнеса круто, классно. А вот с точки зрения людей, допустим, когда будет куча людей там лежать, приезжать с города, с 1,5-миллионного Новосибирска на этот один пляж, как бы, кто-то подумал об этом. Это вот как раз вот тот самый очень негативный эффект именно капитализма. Кто-то разрешил, то ли денег кому-то дали, чтобы там можно было это разместить, то ли что, непонятно. Ну вот так оно работает. Ладно, все, я на этом уже закончу свой спич, такой критический и про МАГАТЭ, и про договор о нераспространении ядерного оружия, и еще и про наши природные проблемы, систему безответственности. Да, кстати, хотел сказать еще такую штуку, что вот эти пределы роста, где там изучаются глобальные проблемы и так далее, то есть, как бы, и вот сейчас самая главная проблема глобальная, это, конечно,
вот эти войны, вот эти элиты, которые устраивают вот эти войны, и вместо того, чтобы думать о решении глобальных проблем, они наоборот создают их. Вот и все, вот такое заключение. Все. На этом до свидания.